מאוד, לא הייתי בזה. לא הייתי במגע איתו, בכלל, לא היה לי שום דבר אישי. לא משנה, אני אומרת לך מה היה עם זה. מה שראיתי אני... היית מנוכרת, כן? כן, הייתי... טוב, בסדר. מתי שחזר אבא שלך, איך זה היה? את זוכרת? מהמלחמה. אני זוכרת, אבל לא עושים מזה טראומי בו. חזר ולעבודה ישר. אבל בכל זאת... למשל, אני זוכר, אני אגיד לך, אני זוכר, אבא שלי הרי לקחו אותו לבית סוהר בגלל... לא משנה, כאן ספקולציה, הוא היה סוחר, בגלל זה אני סוחר גם כן. הוא היה סוחר, היה סוחר לפני המלחמה, היה סוחר בזמן המלחמה, היה סוחר אחרי המלחמה וגם אחרי המהפכה. והוא לא ראה בזה איזה קריים, והבאה לסוציאליסטים אמרו, אתה ספקולנט, שמו אותו לשנתיים לצוער. אבל איכשהו זה היה מחולק, זאת אומרת, הלך לבית סוער, וכנראה היו שני סעיפי אישום, והיו לו שני משפטים, ומשפט השני, אחר כך עוד פעם הלך. אני זוכר, אני הייתי בבית חולים בברטיסלבה, והוא בא אליי, מזוודה, אני זוכר עד היום, והתיישב, הייתי בן 10, יושב וזה, אותו אומר, אני הולך לבית סוהר, והיה במוזר מאוד שככה בן אדם הולך לבית סוהר, כמו שהוא הולך לעבודה, כן? מזוודה וזה, כאילו חשבתי שזה בא שוטר לוקח אותו לבית סוהר. אני חושב שהוא בחר. זה מה שאני זוכר. איפה הוא מספר לי? בסדר? עכשיו סיפרתי. עכשיו... אני לא זוכרת שהוא היה מאוד שמח, אני לא זוכרת שאימא הייתה... לא, אבל הוא הגיע פתאום, את. תשמע, הוא הגיע לא אחרי מלחמה, הוא הגיע אחרי בית חולים אחרי מלחמה, זה קצת... מה היה בבית חולים? זה היה בית חולים לחולי נפש. פסיכיאטרי. זה לא פסיכיאטרי, זה לא היה... לא פסיכיאטרי, אני חושבת, זה נרנו בלנית. פעמיים הוא היה כשהוא היה אחרי... פריזון אחרי כאלה ואחרי מלחמה. היה לו משהו, וחוץ מזה הוא הרגיש את עצמו, אני חושבת, לא כל כך טוב. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? הוא רוצה עבודה, עבודה מיידית, ולא זה לא היה מיד, הוא היה צריך ללכת במקום אחד, במקום שני, לדבר על זה. הוא חשב שיקחו אותו ככה, ככה, בזרועות פתוחות. וזה לא היה ככה. זמן מסוים היה תהליך עד שהוא קיבל מה שהוא רוצה, תפקיד מה שהוא רוצה. אבל אני לא זוכר ש... איפה היה בית חולים? בקייב? לא בקייב, לא בקייב. באיזשהו עיר אני אפילו לא זוכר. הוא היה בהלם קרב היה לו? את יודעת מה זה הלם קרב? זה קנטוז'ני. הלם קרב. יש מושג כזה שחיילים... מקבלים שוק. זה היה גוספיטל. לא, זה היה גוספיטל. לא, לא. יש גם אחרי מלחמת יום כיפור, מלחמות בארץ ובמלחמת העולם השנייה. ברוסיה זה משהו אחר. זה היה... מה זה משהו אחר? בני אדם עם בני אדם. היה הרם קרב. זה היה מוסדות אחרות. לא מוסד, מחלה. הלם קרב קוראים לזה. לא, אני לא חושבת שזה היה... שוק. לא, אני לא חושבת שזה היה שוק. זה היה מעמסה קודם. כל כך גדולה על מערכת עצבים, ובגלל זה כל התגובות לא היו בסדר. כן, הוא צעק כל הזמן, נכון? לא, הוא לא צעק כל הזמן, אבל צעק בקהות. לא משנה, ככה. לפעמים יש לו צעק, הוא צעק בקהות. אחר כך נגמר, וזהו. והכל בסדר. זהו. בבית, ו? בבית, כן. בעבודה הוא היה בסדר. ואני מדבר פאק, וזהו. והכל פירק בבית. נכון. כמה שאת שונאת את זה, אני שונאת משהו אחר. הייתה תקופה שאחרי עבודה, לפני שהוא בא הביתה, הוא
ביחד עם יורה מלישבסקי, אם זה אומר לך לך משהו. אומר לך משהו, שכן שלנו, שכן גם... אגב, חברים שלהם הם רוסים, אוקראינים, כן? אוקראינים, כן. הם עשו איזשהו דרינק אחרי עבודה, יום אחרי יום. אני זוכרת את תקופת המנועות, ושכחו, הוא בא, והוא התקרב אליי, ואני מריח את הריח, אמרתי לו, לא. איזה גיל זה היה? זה היה 15, 14. מיד אחרי מקום. כן, משהו כזה. ולפעמים הוא נשק אותי מיד, שאני לא הספקתי לעשות את זה. נשק, לא נשק. כן, נשק אותי מיד. אז אני, במתברר, אני לא אהבתי את זה, את הריח, את זה, כעסתי מאוד. ובעוד זמן זה יהיה כמה. נגמר. אולי זה היה תרפיה, לא? לא יודעת, לא בטוחה שזה הייתה תרפיה. אני בטוחה. היה צריך איכשהו לחסות את הרגעות. לא, я была, в общем-то, все. Не терпела это вообще никак. Не могла переносить запах. Окей, мам, расскажи про дело врачей. Дело врачей началось в 1900... Да? В 52-м году. Хорошо, Мишнер. לא, אבל בכל זאת היה בין 52 ו-45, שבע שנים, לא? שבע שנים של עבודה, של... נו, בסדר, זה היה... למה החלטת להיות רופאה? אני בהתחלה רציתי להיות כימיקאית. כימיקאית. וככה חשבתי הרבה זמן. אחר כך חשבתי שמתאים לי להיות מיקרוביולוג. אבל לא התקבלתי לפקולטה שאני רציתי. למה מיקרוביולוג? מה ידעת על המיקרוביולוג? נו, למה, אוגן, זה די קשה להסביר למה. ידעת משהו על מיקרוביולוגיה? ידעתי. המשפחה שלך לא רופאים. נכון. ידעתי הרבה על מיקרוביולוגיה. קראתי הרבה ספרים על זה. קודם כל... היא סיימה קודם כל את בית ספר עם מדליה, נכון? נכון. תיכון. תיכון, כן. נכון. והיה לי זכות להתקבל בכל מקום שאני רוצה. בלי מבחנים. דף, בלי מבחנים, נכון. אבל בכל זאת לא קיבלו אותך למיקרוביולוגיה. בכל זאת לא קיבלו. מה היה תירוץ? למה? למה היה תירוץ מאוד פשוט? У нас уже много медалистов. למדליסטים היה כמה שורות בליסטים. הרי כולם. כן. אונס מנוגה מדליסטים, מי גם פרקלגויים דרוגוי פקולטט. סן גיג נזווייץ, סניטרני גיגייניצ'סקי, מסטה ליצ'יות נרס ויונדר. Это сейчас я понимаю, что там я была микробиолога. Ахшава не ее, мы винаши. И мы не говорите, мы сняли факультет азоты санитарно-гигиенические. А сама не хотели ее от микробиолога. Я сказала, нет, значит, если не лечебный, значит, педиатрический. Потому что я хотела быть хирургом, понятно тебе? Я хотела быть хирургом. Ну что я дам с молью? За ее врага. אני עוד לא, אני עוד שמגרות לשנגר. לא, למה? באמת, הרי מה זה חירוב? חירוב זה קצב ש... קצב שצריך ידיים בשביל זה, זה לא מוח. לא רק ידיים. גם מוח. גם מוח, אבל גם ידיים. גם מוח. קודם כל, אני לא זוכר. רגע, אבל אני לא זוכר, לא ידוע לי שיש חירורגיות בכלל. יש דבר כזה? יש. יש כזה ספציאליזציה. לא, גם לא, שאישה מנתחה. כן, בטח. מה, אני לא הייתי רואה שאישה מנתחה. זה עניין של חמור. לא, בגלל שזה כוח בידיים. אופרציה שנשים עושים יותר טוב. יש, בסדר, אוקיי, לא ידעתי. Ну, ты меня не приняли тихо и спокойно. И меня не так легко, между прочим, приняли на педиатрический, только сангик. И вот тогда папина редакция мне помогла. Это мальчик, ты знаешь, чего я расскажу. Лёва, так, а мальчик, ты так... Это мальчик, ты знаешь. Так, папа сказал, когда я пришла к папе сказать, что вот такое письмо я получила только с Ангика, а он был на работе, я получила это письмо. Так тут же зашёл Сеня Шацкий. Как он говорит? Нашу Лену не приняли, и так далее. И пошёл звонить, и звонит. Причём папа возмутился и не хотел, чтобы он звонил. Понимаешь, ему было неудобно. Тот позвонил, сказал, мы в редакции получили жалобу на ваш институт. Такая-то медалистка у вас не принята на лечебный факультет. Это что? Мы должны расследовать этот факт?
факт или нет. А тот ему говорит, я проверю, звоните, пожалуйста, через час. Через час все было в порядке? Нет. Нет? Нет, он позвонил через час, он говорит, да, мы действительно не можем принять ее на лечебный факультет. Совершенно правильно, у нас очень много медалистов, у нее серебряная медаль, а не золотая. Почему? Я подкачала. Потому что еврейка, ну это ты тоже хорошо. А что за еврейство тебе снизили? Ты чудачка, у нас на школу можно было получить 2 золотых и 2 серебряных. Все. Окей. Okay. Ну. И через это время, когда Сеня Шацкий позвонил, ему сказали. Ну, а вы эти сикуи мы были нашим камонуша, а башим я клуб. Я не хочу быть клушим. Они сказали, что, пожалуйста, мы можем принять ее на педиатрический факультет. Если она согласна, значит, пожалуйста. Мата, эзи шанаде? Я до вчера 50. 50? Да. А лахту университета? Зе университет, зе махонный рефон. Ну, шаг, ну. Зе педиатрический факультет. Как у нас говорили, девчачки, рассадник. Ве? והתחלתי ללמוד. מה זה נקרא התחלתי ללמוד? מה זה נקרא? מה זה נקרא? זה לקציה, זה פרקטיצ'סקי זניאטי, רזלי טרופי, מוצ'ילי אנטומיו נטרופו. אבל אנשים, לא דיברת לך, רק של איך זה היה, הכל רק על המשפחה הזאת. גם תיכון למשל, לא היו לך חברות. היו חברות, אין איזו חברות שמשהו מיוחד. יש לי חברה מיהודות עדיין, יש חברה. Мне за плюс. Плюс, конечно, 15 лет. Не за плюска. Да, я говорю, моя Америка, что ли? Я слушаю. Юлия? Нет, ну, я говорю, Коля Фарин. Коля Фарин. Они где будут? Вся школа была. Вся школа была. Маша моя нет. כל הפקולטה שלי, היו, על הפקולטה שלי היו, אני חושבת, 50%, 55%. ובכל המכון שלנו היו, סמדימי, סקריטר קמסומולסקי אורגניזציה. זה בלב קמסומולקה? קונש. אה, פיונרקה, קונש. אה, איזה, קמסומולקה? פרטיה בני בלב. נת, פרטיה בני בלב. עדת קציבטק. Вот ты знаешь, партия меня дед пытался псунуть. Все время мне говорит, Леночка, почему ты не вступаешь в партию? Я говорю, пап, я еще не доросла. Я еще маленькая. А почему мама это не сделала? А потом он перестал меня. Я поняла. Я почему ты не вступила? Я тебе четко скажу. Только честно скажу. Честно скажу. У нас на курсе был такой парень, на такого возрасточка. Фамилия его была Вылегжанин. Он был секретарем партийной организации. Тебе не понравилась его фамилия, когда ты не вступила в партию? Когда мы видели этого Вылегжанина, мы все лежали от хохота. Мы не могли, понимаешь, если вся партия такая, как Вылегжанин. Мы насмехались как хотите. Мы его называли красные рубашоночки, хорошенький такой. Мы его называли, но с насмешками называли. Это была Хара Миахара. Он постоянно, значит, если кто-то и не сдавал зачет вовремя, он собирал всю группу, а группа это 13 человек. Собирал группу. Весь курс состоял из групп. На курсе было 12 групп по 13 человек. Он собирал всю группу и говорит, я пишу докладную. И ты вылетишь из этого института. Вот такой был Вылегжанин. Но... Ни черта не знал, понимаешь? Как он сдавал зачеты, я не знаю. Зачеты с партийным билетом. Он ни черта не знал, понимаешь? И видя такого Вылегжанина, видя, значит, своего папу и такого Вылегжанина, я начала понимать, что партия – это не мой папа, который свято верит. Получает привилегии, да, ему по работе полагательных получает. Но это Вылегжанины. Еще у нас были на курсе такие шелучки. Вот такие шелучки были. А это что такое шелучка? Это фамилия одной девочки, Шелучка, но их было три. Они были одна на другую похожи, как штейки под маем. Все злые, все противные, все какие-то такие. Вот это к вопросу об антисемитизме. Они явно были антисемитки, но они не проявляли этого. Не проявляли этого так, чтобы мы это видели. Но они настолько были противные, подстать Вылегжанину, что в один прекрасный день... Они тоже были в партии? Они вступили в кандидаты партии. На последнем курсе они стали членами партии. Они были родственницы? Они были из одного кфара. Все. Но они не были родственницы. Вот так их приняли. За что их приняли, я не знаю. Они грамотно по-русски говорить не умели. Что это вы хотели? Вот так. А
вся остальная комсомольская организация, у нас были еврейские ребята, совершенно великолепные еврейские ребята. Я одно время была комсоргом в своей группе, а потом я от этого дела ушла. Я ушла читать лекции. Мне было это очень приятно. Как читать лекции? Ты читала лекции? У нас была подшефная школа, в которой мы проводили лекции по здравоохранению. Мы брали материалы, дети читали лекции в старших классах. Так что... Но с комсоргом я была тоже. Тоже за комсоргом. Вы давно я бы как мифлага? קומסומו זה כולם, קומסומו זה... גם אני הייתי. אני לא הייתי... בפרטי אבל לא היה. אני משנה הייתי מקונאי. הייתי פיוניר. לא חשוב. Я была школьным начальником, я была председателем школьного комитета, учкома. А так я и познакомилась с папой, я же от учкома с ним познакомилась, не по собственной воле. Мы организовывали какой-то вечер, и я от учкома пришла. То, а та и до университета, вы погашник Михаил? איך עכשיו תספרי לנו למה באמת, איך התלבשת? קודם כל, אני מספרת רק אמת ועוד... לא, אבל עכשיו את האמת האמיתית. אמת האמת היא מאוד פשוטה. לא, ראית אותו, הבנו חתיך וזה וזה וזה, לא? כן, זה לא ככה, זה לא ככה. מה, לא היה חתיך? אז זה עכשיו... אוי, החתיך זה באמת חתיך. אז מה? נו, עכשיו. Такой вот мысли, что сразу и навсегда, конечно, сразу не было. Конечно, не было. То есть, ло ава мбабат ришон, это ваше ватли? Это гайда ава, ава ли не ло амат... Ло, мбабат ришон, мбабат ча, то гэбэт ту тук... Мбабат ришон, ло ваца хэмбэ. Ми язам, ми язам, бо ниша каха. Не конкретно. Ми язам. Кодем кор язам, а я... Капсамо. Гэрэш миши. לא, אל תגידי, זה מתווך, זה משדך, אבל מי יזם? מי הלך רשום? לא, היה משדך, הוא רצה להתאים לעצמו. יאללה, ספרי כבר, בלי רמזים. У меня был троюродный брат, Надя Полинская, папа и племянник. Окей. Вы рациональны? Да нет. И они решили, у них была мужская школа, и они решили, в конце концов, надо познакомиться с девочками. То ли я, да? Девятый класс, надо познакомиться... Десятый класс. Надо познакомиться, нет, девятый еще, с девочкой. Маза девятый, за Тихон? За Мессер Шанима нахну. Тихон? Тихон, да, а Мессер Шаним, Лоштейнице. Лоштейнице, Мессер. И они пришли к нам, к каким-то праздникам. Вот, и, значит, вызвали секретаря там своей организации. Где учком? Где учком? Я иду учком. А ты учком? А этого мальчика, Лёню этого, я знала, мы на какой-то семейной вечеринке были все вместе, все бабушки, дедушки, тети, дяди, Лёня и я. Только два человека молодых там были. И после этого этот Лёня мне звонит, пошли туда, пошли сюда, пошли сюда. И вдруг я смотрю, идет Лёня. И еще рядом с ним довольно симпатичный парень. Почему Лёня? Лёня был толстый, этот такой подтянутый, стройный, да еще и в кителе. В кителе вот это самое главное. А что это, почему? Что такое китель? Потому что мы перешивали, покупали тряпки старые, перешивали одежду, как полагается. То есть это мы все ходили в перешитом во всем тогда. Да. А там один маза перешивали. Канун, канун, да. Вы особо, а особо, это то Маша. בסדר, אז אנחנו ראינו אחד את השני החלטנו שאנחנו נעשה משהו ביחד, נעשה איזשהו וצ'ר. וצ'ר, סטאנס. איזה ביחד? כולל הוורוז'נסקי? לא, קלאס, הוא קלאס. הקטנצ'יק השלישי. כיתה שלו וכיתה שלנו. כיתה שלו. את היית יושב ראש והוא היה יושב ראש? אני הייתי יושב ראש את כל הבית ספר באותו זמן. רגע, ומי היושב ראש? מיכאל או השני? לוניה. למה הוא בא בכלל עם ככה, מיכאל? בטעמו שלוניה בזיאל לבוא פמושני. לא יודע, לא שמח, אני לא שמח. הוא היה כזה רוח, יהודי גם? יהודי גם. הוא מזלו פמושניקי, וכדום זלו פמושניקי, תודה, יא, ספוסטילס אישו דדל.
משפשית פלטית. זאת אומרת, ארחיים המשרת, ארחיים המשרת. כן. אבל, אוקיי, אז מה, ראית אותו? רגע, ראיתי אותו, הוא ראיתי, ואנחנו נפלט. מיד. לא נפלט, לא מיד, אנחנו נפלטנו שאנחנו נעשה את הערב. מפגש, וזה בנות ובנים. כן. נכון. ועשינו את זה. בערב הזה, אני קיבלתי כל כך הרבה הזמנות, לרקוד, ותדעו ללמוד איזה פיסצ'קי, פיסלי דרוג דרוג את איזה פיסצ'קי, פסו, און סטייל, אסמטריון. לא רכת. לא רכת. ולא קטן לך. לא קטן, לא רכת, רק הסתכל. ואת רכת. בטח, וקיבלתי כל היום. מה רכת? Все что угодно. Вальс, танго, фокстрот. Фокстрот нельзя было танцевать. Вальс, танго, польку, кракоряк. Вот что танцевали. Польку, кракоряк. Но записок была у меня тьма. Но... После этого мальчики, которые писали эти записки, конечно, подходили, мы с ними разговаривали, и все, пошли ему все меня провожать. Это спокойно. Все? Все человека четыре. Ну? Или мне домой. А папа? И папа в том числе. А что он пошел, если он не писал записочки? Ты не можешь. Локотава вы Аллах? Локотава ракистый. Аллах Ленобот. А на следующий день я позвонила. Мы с ним встретились, если хочешь. А Мейфа я на месте телефон. Ну как Мейфа? Шалим? А? Шалим. Шалим? А Беллоди Барти то был то? Ну перед этим. Ну мы же организовывали этот вечер. Это же не так просто. И да хафа. Сначала нет, потом я. עידה חפה את הפתק, מה את שואלת? לא. אני חושבת שזה בוא. אני ראיתי ככה. כן? באותו זמן. כן. והוא בסדר, אוקיי? הוא היה גם בסדר, ופוסט-לטו מרשיר, אני זוות את מתישתי קרובוק, דברתי בזויזם. נו. עידה שבברי פייסו, כתורו מבואים סטלית. כתורו. פוסט-לטו, יושב ניפול ככוי פייסו. פוסט-לטו, הוא נפרניס קנישקו, ספסישים. Причем самое интересное, что книжка пропала. Вот мне писала это, значит, посвящение, все, секретарение я не помню, но в конце были такие слова, быть можешь вспомнишь и меня, воспоминания вереница. Вот. А после этого как-то так, значит, вечер прошел, мы себе стали встречаться, причем, знаешь, когда мы встречаемся? Подожди, до школы и после школы. Подожди, мама. Это был 9 класс. Эти стихи, которые, быть может, вспомнишь и меня, это он придумал? Его собственности. А, уже вспоминания. То есть, who it hit or at it hit? Who it hit? Они банды, он катал на Шералия. Банд, коэсет алай. Я там аргиз. Сегодня мы это погрузим. И мы начали встречаться, ни о какой любви, никаких разговоров о любви близко не было, понимаешь? Мы встречались где-то года полтора, как хорошие, замечательные друзья. Мы обо всем говорили, но мы встречались очень интересно. Значит, до школы мы должны были встретиться, если мы не встречались, значит, я передавала Сасе записку, и на следующий день Ася приносила мне записку. Подожди, вы что, жили рядом? Мы жили недалеко, мы с Асей учились в одной школе. Ага. Да, ага, в 33-й школе мы учились с Асей. Мы в Угаре тогда? Да. Ну, а в одном Асе на мою был другой цифр. Да. Асе это Бакита, о, Бакита в нему, это на муха. Бекалы какие-то тогда? Бекалы, но на муха. Да, Ася была, причем Ася все как Новый год пропустила, она была в Гарбеке, то это на муха. Но, значит, если кто-то из нас не приходил через завтрак, чтобы лишнее не тревожить родителей телефонными звонками и не вызывать различные всякие. Какими звонками? Извини, мы жили в коммунальной квартире. Да. И к телефону мог подойти кто угодно, понимаешь? Да. И разговаривать по телефону было очень неудобно. Ага. Вот. Мы передавали друг другу записки, а после школы мы встречались в библиотеке. Мы занимались библиотекой. Государственной. Конечно, государственная библиотека. Это было единственное место, где можно было посидеть. Но разговаривать там нельзя было. И мы в библиотеке, когда сидели, мы писали друг другу записки. Вот так вау, класс. Вот. И часть этих записок у меня до сих пор сохранилась. Да ты что? Да, конечно. У меня сохранились части его писем, которые она из армии писала. Писала, ладно, эти записки. А что же вы писали? Все что угодно. Кто на кого как посмотрел, кто где что прочитал, что сегодня кто где видел. Как кто-то размялся на уроке, что было на уроке. Да все на свете, что где прочитал, что где услышал. Это... Зачем надо было идти в библиотеку? Могли сидеть в парке. Да, могли сидеть в парке, когда на улице снег и дождь, и попробовать где-нибудь кафе, никакого нет, посиди в парке. Мы сидели в парке, у нас была скамейка своя,
בדיוקים סדרו. На все это было. Только где-то через год мы определились. Да, через год. Через год даже с небольшим определились, этот день включали потом все. То, что определились, только еще не. То, что определились. То, что определились, что мы решили, что мы будем вместе. Вот так мы решили. А как вы решили? Зелобали Лехо, Лена решила. Забанили его сначала, он признался, я ему ответила, и он сказал, что мы будем вместе. Но даже дорогу, кстати, себя не разрушала. Шама пиканцеля помню. Ну, точнее, не меньше, что это. Ну, вообще, наши шерифа, а что он чего? А потом они учились, начались институты, его, мой, потом он запал в институт, потом начался армия. А Марига, вы их как киблю от хэнда меч похоже, что ты не хватит? А что киблю? Знаешь, сколько времени прошло? Значит, все лет прошло, сколько времени прошло, понимаешь, 7 лет. Ты понимаешь, что такое 7 лет? Ма, межпроходную еду, сейчас еду. Значит, моя межпаха, все это дело, моя межпаха все это дело приняла тогда, когда он ушел в армию. Они поняли, что это серьезно. Когда я поставила на стол фотографию, зашел папа. Я что, то ребята? Банды мою ловят. Ло хочу. Ло, за маньян, че гемло. Они же антрахимич походки влюбаются. Ну, приходит в дом человек. Он же не один приходил. А багуля моя антрахим бывает. Почему? А я его моя. Мама его очень полюбила сразу. Мама с ним очень была приветлива, очень хорошо к нему относилась. Она ко всем друзьям моим очень хорошо относилась. Папа был насторожен. Папа его так воспринял. Вот. Потом папа обронил такую фразу. Какой-то мальчик слишком красивый. Вот, ну потом он тихо, спокойно замолк. Ну ничего больше не говорил. Но у меня было правило, мне поставлено было условие. Хочешь учёт? Нет. Мне было сказано, что ты прекрасно понимаешь, что школа должна кончить судьбой, иначе ты никуда не поступишь. Да, я прекрасно понимала без них. Но я стала ещё плохо учиться, может быть, спросите меня. Из-за любви? Конечно, у меня не было времени заниматься. Вот. Мне было поставлено это условие одно, и второе мне было поставлено условие, чтобы я домой после 11 часов не приходила. Это условие у нас наследственное, я его тоже знаю. Я его выполняла очень неукоснительно. Если же случайно, у нас был 40 такой, вот такая сиха была, что надо было задержаться или что-то еще, я позвонила и говорю, мам, еще 15 минут, значит, ладно. Если я уже отметилась, значит, это все. А очень часто я подходила домой, приходила, мы стояли в нашем подъезде, разговаривали. Мама толстая за террасой. Ну, они знали, где. Мы знали, где. Мама выглядывала иногда. Леночка, ты тут на работу? Вот так. 7 лет. Это была моя межпа. Но их отношения были очень интересны. Тогда он ушел, во-первых, когда он начал поступать в институт, и не поступил. Тут рассердился мой папа. Он мне заявил, как это так, идти в строительный институт, на самый тяжелый факультет. Он что, не понимает, что он туда не поступит? Хорошо, он, значит, его не приняли, он тут же пошел в техникум. Но из техникума забирали в армию, понимаешь? Mm-hmm. Причем пошел в хороший техникум, судостроительный, это прекрасно был техникум. Вот и он ушел в армию, без ничего. Вот когда появилась фотография, папа мне сказал, это что, так серьезно? Я говорю, да, папа. Фотография на столе. Да. Это серьезно? Я говорю, да, очень серьезно. Ну, у меня немножко папина есть, понимаешь? Упрямство на упрямство и ответить таким же тоном. А, собственно, вот. Почему он должен был быть против? Почему он был против? Потому что в это время появился еще один товарищ, который учился на предпоследнем курсе нашего института, и который нам очень нравился. Угу. И потом в это же время появились еще ребята из политехника. У нас тут еще был такой Аркадий Бульянский. Ну, вообще появились ребята, друзья еще появились. Нет, я ходила в театр, если не ходила на Кантор. Ну, в театре ты успевала ходить, а учиться ты не успевала. Нет, это было после того, как он ушел в армию, я уже кончила школу в Кантор. Он ушел в армию, а ты с другими ходила на Кантор? На Кантор, да. Почему я ходила на Кантор, у меня взыграло чувство, что как это так?
Я занимаюсь спортом, понимаешь? Я же была судьей в гимнастике своей, когда я получила второй разряд. У меня даже фотографии есть, где мы судим соревнования. И девчонки говорят, что пошли на каток, пошли на каток. А я не могу, я не умею. Вот. Так я купила коньки на свою стипендию. И во дворе нашего дома на Толстого 25, там есть такой маленький пятачок, он обычно замерзал очень хорошо. Я ночью выходила туда тренироваться на этот пятачок. А потом, значит, был такой еще один друг у меня. Вдруг где-то, я не знала еще до папы. Он поступил в наш институт на год младше меня. Он мне предложил. Идем покатаемся. Я тебя научу кататься. Ну идем, пошли на каток. Ну пошли на каток. Раз, пошли на каток. Второй раз, пошли на каток. Третий раз. И что было? Ничего страшного не было. Я все это ему писала в письмах, с кем я ходила на каток. Была полная честность, понимаешь? Не было было никаких... Вы загенимешли. Никаких этих самых. אני עכשיו מבין למה את הולכת כל הזמן אחרת. И в театр ходила, конечно. Но правда, кто-то в армии ему написал анонимку, прислал ему анонимку, что меня видели с каким-то парнем в армии и в театре. Ты там в армии сидишь, да, и ты там ничего не знаешь, он получил такое анонимку. После этого я перестала ходить в театр. Только с девчонками. Какая-то сволочь написала такое. Ты знаешь, я даже об этом забыла. Я вот недавно перечитывала часть писем, и вдруг вспомнила об этом. И причем, значит, его письма я сохранила, очень многие. Свои нет, мне свои менее интересны, но какие-то свои я сохранила. И вдруг я обнаружила в своих письмах, что я в каждом письме, значит, он пишет каждый день практически. И я обнаружила в своих письмах, что я в каждом письме извиняюсь за то, что я вчера не писала. То есть я пропускала как-то, не понимаешь? Нет, мне очень стыдно стало. Вот так. Вот ну, в армии ему-то нечего-то было делать. Ему было чего делать. Он в армии, во-первых, он в армии учился. Он дослужился до младшего офицера, будучи рядовым. Это было очень просто. Это первое. А второе, он в армии выпускал газету. Он в армии выпуском этой газеты заработал себе право приехать в отпуск на несколько дней. Он был в отпуске один раз. Так что... Ну, а потом, когда они все были мобилизованы, все ребята вернулись, ему очень сильно повезло с армией, понимаешь? В то время дедовщина, если и была, то она была где-то на каких-то окраинах Советского Союза, понимаешь? Они служили в Гродно, в Беларуси. Причем их призыв, весь был киевский призыв. Практически в его роту попали ребята его возраста, еврейских куча ребят попала туда, понимаешь? И практически это была какая-то рота, в которой Плоткин попал, там все остальные, там очень много было людей. И получилось так, что в этой роте дедовщины не могло быть по определению, понимаешь? Потому что они все были шави. Остальные были казаки-чуваки, которые никак не могли над ними, понимаешь, заниматься. И поэтому его служба была не такой, как сейчас пишут об армии. Он когда читал, что все, что сейчас пишут, он говорит, Господи, я понятия не имел, как нам в жизни повезло. У нас ничего такого не было. Они остались очень хорошими друзьями на всю жизнь, понимаешь? Вот эти ребята. Так что это всякое было. Ну вот, а как меня в его семье приняли не очень хорошо. Это прямо можно сказать. Я была не этого круга. Я была не такая, как они. Я была, ну я была другая. Мне, понимаешь, мне как-то все там было не очень интересно. И все. Говорила, наверное, не те слова. Дурочка была еще всего во многом. Не понимала очень много. Ты скажи другое, как контактировались наши родители, когда надо было делать свадьбу? Это было как? Ой, как? Это было вообще кино. Ну, даже никаких ресторанов не было. Ничего этого не было. И жили мы в коммунальной квартире. Одна большущая комната была у наших соседей, две были у нас, большая и маленькая. У нас были замечательные соседи, мы очень дружно с ними жили. И Шеметовы предложили, что давайте мы нашу комнату освободим тоже по мере возможности, и делайте сразу и в своей, и в нашей. Вот. Но для того, чтобы это сделать, надо же было сделать столы, надо было сделать лавки эти сиденья, понимаешь? Где-то самую...